Это самый быстрый обзор на лучший фен, который у меня появился. А именно на эту насадку, которую, мне кажется, еще никто не пробовал, как и я. И сразу же показываю результат, что эта насадка может сделать с волосами. Посмотрите, какой эффект после, насколько он выравнивает волосы, и ничего нигде не торчит. Вот как выглядят мои волосы, когда я только проснулась. Видите эффект, да? До, после. А все благодаря этой насадке. Насадка тут на магните, так что вот так вот, хоп, все, она зашла. Всегда эту штучку опускаем вниз. Включаем фен и идем вот так вот по волосам. Таким образом он выпрямляет волос, не травмирует их, я серьезно говорю, у меня очень хорошая густота, с тем фактом, что я каждый день им пользуюсь. И посмотрите, какой красивый и ровный эффект. И это без плойки, девочки, берите на заметку от Космолекс. Есть и на ВБ, и на Озон, и в Золотом Яблоке. Оставлю артикул в описании.